Мечта любого геймера, мы ее нашли. АК-5087С. Это механическая клавиатура с 87 клавишами, известная своей тихой работой и комфортом при длительном использовании. Она оснащена переключателями АКО Cream Yellow V3. Клавиатура поддерживает функцию замены переключателя. Имеет управляемую RGB подсветку, что позволяет пользователю настроить цветовую гамму под свои предпочтения. Клавиатура выполнена в белом цвете и имеет минималистичный дизайн, который подойдет для любого рабочего стола. Кейкапы из ПБТ обеспечивают долговечность и приятные тактильные ощущения. Подключение осуществляется через интерфейс USB-A. В комплекте поставляется отсоединяемый кабель USB Type-C и USB Type-A. Также в комплект входит пуллер для замены кейкапов и переключателей, сменные кейкапы и документация. Клавиатура имеет TKL форм-фактор, что означает отсутствие цифрового блока, что делает ее компактной и удобной для переноски. Среди недостатков можно отметить отсутствие водостойкости и подставки под запястье, что может быть неудобным при длительном использовании. В целом АК-5087С – это качественная механическая клавиатура, которая сочетает в себе стильный дизайн, отличное качество сборки и функциональность, что делает ее отличным выбором для геймеров и профессионалов. Но узнать цену и купить вы можете по ссылке в шапке профиля.